Представляем вам одну из новинок 2023 года от бренда Royal Flame очаг Emerald. Очаг оснащен 3 уровнями регулировки яркости пламени и 2 режимами обогрева, из которых вы можете выбрать наиболее комфортный. Максимальная мощность обогрева 1,5 киловатта. Три варианта верхней подсветки сделают камин еще эффектнее. Уникальная функция эффекта потрескивания дров создает иллюзию настоящего камина и добавляет уюта. Камин оборудован таймером отключения с диапазоном от 1 до 9 часов, что обеспечивает безопасность использования и экономию энергии. Кроме того, очаг обладает защитой от перегрева. Очаг Emerald доступен в 4 размерах – 23, 26, 28 и 33 диагонали. Управление может осуществляться как через кнопки, расположенные на очаге, так и с помощью пульта. Электрические очаги серии Emerald от Royal Flame – это сочетание стиля, комфорта и безопасности. Если вам понравилось это видео, подписывайтесь и ставьте лайки.